Всем привет! Это Эйртон. Сегодня мы находимся в Барвихе. Мы с нетерпением ждали завершения этого интерьера, ведь здесь наш эксклюзивный 7-метровый камин, который является главным украшением этого пространства. Когда мы приступили к работе над этим проектом, наша цель была создать камин, который будет впечатлять своим величественным размером и изысканностью. Уникальность нашего камина заключается в единой линии огня без разрыва пламени. Но это еще не все. Второй камин Вепа установлен в зоне бассейна. Мы гордимся тем, что наша компания смогла воплотить задуманное в реальность и уверены, что камин будет радовать своих владельцев и их гостей долгие годы.